Вы, возможно, слышали что-то про программу обогащения урана в Иране и центрифуге. Позвольте привести часть этого в контекст на случай, если вам интересно, что происходит. Ниже я дополню и расширю объяснение, чтобы оно стало понятнее и полнее, не уходя в лишние детали, которые могли бы использоваться во вред. Итак, уран – это один из элементов природы в знаменитой периодической таблице Менделеева, и в нем всего 7 десятков протонов, не хватает, чтобы назвать его слишком тяжелым. Но уран действительно обладает очень тяжелым ядром по сравнению с большинством других повседневных элементов. Он имеет 92 протона в своем ядре, и именно это число определяет его как уран. Выбор числа протонов в элементе – фундаментальная характеристика химии. Оно не меняется от образца к образцу и служит паспортом элемента. Уран традиционно считается самым тяжелым естественным элементом, который встречается в природе. Мы смотрим вокруг во Вселенной и задаемся вопросом: есть ли что-то тяжелее урана? В обычном наблюдении, если мы смотрим на звезды и планеты, ответ почти наверняка нет. По крайней мере, в естественных условиях, без экспериментов и искусственных процессов. Однако люди недовольны тем, что дает природа. Мы хотим больше. Поэтому в ускорителях частиц мы бомбардируем ядра элементов и можем создавать более тяжелые элементы, чем уран. И мы действительно сделали это до очень больших масс. По состоянию на сегодняшний день ученые открыли или синтезировали элементы до номера 118 в периодической таблице. Это на 26 элементов, больше того, что встречалось во Вселенной на протяжении естественной эволюции. Откровенно говоря, это впечатляет. Люди со своим приматоподобным мышлением и мозгом, способным к абстракции и инженерии, сумели придумать такие вещи над тем, чем рожден Вселенной. Это демонстрирует мощь научного метода и способность общества превращать идеи в технологические достижения. Когда речь идет об изотопах, следует помнить, что уран встречается в природе в виде минеральной руды, и в природе он обычно представлен в виде 3 основных разновидностей, которые обозначаются как изотопы: уран-234, уран-235 и уран-238. Эти обозначения не меняются для каждой пробы. Все они имеют одинаковое число протонов – 92, но число нейтронов в каждом изолируется по-разному, что и давало им различия по массовости и стабильности. Так, например, уран в природе встречается в нескольких формальностях, особенно как природная смесь, где присутствуют разные изотопы, каждый из которых имеет свое собственное поведение в физических процессах. Важно понимать, что изотопы – это версии одного элемента, различающиеся количеством нейтронов. Все они сохраняют 92 протона, но из-за различий в числе нейтронов часть массы приходится на нейтроны, и это влияет на стабильность и распады. У некоторых изотопов нейтроны распределяются так, что ядро становится независимым от стабильности и начинает распадаться с различной периодичностью. К тому же в реальности нейтроны ведут себя по-разному. У некоторых изотопов ядро может распасться, выпуская энергию и частицы, что делает их радиоактивными, а у других эта активность может быть менее ощутимой. В ядре может быть очень много нейтронов, и они подчиняются сложной динамике внутрипериодических процессов. Впрочем, это все объяснение на высокой теоретической ноте. На практике все это означает, что каждый из 3 изотопов – уран-234, уран-235 и уран-238 – имеет свои характеристики, и каждая из них – может влиять на процессы распада и на физические реакции в присутствии нейтронов и энергии. И в этом контексте полезно понимать, что энергия, выделяемая при распаде и при взаимодействиях, часто описывается в терминах
массы и эквивалентной энергии по формуле Эйнштейна. Энергия равна масса, умноженная на квадрат скорости света. Когда масса уменьшается в процессе расщепления ядра, энергия высвобождается. Это одна из фундаментальных причин, почему деление ядер так мощно, как источник энергии, но одновременно требует строгого надзора и учета рисков. И возвращаясь к урану в природе. Когда вы находите уран в природе, чаще всего это урановая руда, и он встречается в виде 3 основных изотопов, уже упомянутых выше. Это означает, что в природной смеси урана присутствуют разные варианты, и каждый из них имеет свою роль в физике ядра. Вопрос о том, как эти изотопы взаимодействуют с нейтронами и как они ведут себя в реакционных условиях, остается важным для понимания последствий в энергетике и в обороне. В частности, уран-235 отличается от других изотопов тем, что он способен поддерживать цепную реакцию в условиях, которые будут обсуждаться ниже. Именно поэтому уран-235 играет критическую роль в реакциях, связанных с ядерной энергией и, к сожалению, в контексте оружейной технологии, из-за своей способности к самоподдерживающейся цепной реакции при определенных условиях обогащения и массах. Прежде чем углубиться в детали обогащения и применения, стоит освежить понятие о том, что означает цепная реакция и почему она столь важна в контексте урана. Физика цепной реакции в нуклеарной физике основана на том факте, что одна распавшаяся ядерная частица может вызвать распад соседних ядер, что в свою очередь вызывает еще больше распадов и так далее. В типичной цепной реакции один распад может высвободить дополнительные нейтроны, которые потом сталкиваются с другими ядрами и запускают новые распады. Это требует того, чтобы в материале присутствовало достаточно ядер, которые могут захватить нейтроны и содействовать повторному распаду. В результате такая цепная реакция может либо остановиться, либо продолжаться и даже усилиться, если условия поддерживаются. В контексте урана это взаимосвязанное свойство, которое делает уран-235 особенно ценным для энергетических и оборонных технологий. Он имеет склонность к расширенному самоподдерживающемуся процессу, когда он обогащается и подвергается нейтронному облучению. Но стоит помнить, что эта же характеристика делает его особенно опасным, если она используется без надлежащего контроля и надзора. Строго говоря, не каждый изотоп урана имеет такую возможность. Уран-234 и уран-238 не демонстрируют одинакового потенциала к поддержке цепной реакции в обычных условиях. Это означает, что при наличии нейтронов и соответствующих условий распад одного урана может вызывать выброс нейтронов, которые могут взаимодействовать с другими ядрами, но не обязательно приводят к устойчивой цепной реакции в том же самом виде, как у урана-235. В результате различия между изотопами важны. Уран-235 обладает тем свойством, которое позволяет ему участвовать в цепной реакции, тогда как другие изотопы имеют меньшую или нулевую такую способность к самоподдержке. Именно поэтому в некоторых случаях в процессе добычи и переработки урана возникает задача выделить или обогатить исключительно нужный изотоп уран-235, чтобы обеспечить желаемые свойства в конкретной технологической задаче, будь то добыча энергии в гражданской ядерной энергетике или создание материалов для оборонной отрасли. Так что выбор изотопа и его концентрация – ключевой аспект в инженерных и политических проблемах, связанных с ураном. Как же достигается необходимая чистота или обогащение урана? Один из основных методов – использование центрифуг.
В этом процессе принцип состоит в превращении урана в форму, которая позволяет различать массы изотопов. В природе уран присутствует в виде смеси, и чтобы разделить более легкий изотоп от более тяжелого, используют центрифуги, устройства, которые создают сильные центробежные силы. Но чтобы центрифуга работала, нужно превратить вещество в форму, которая позволяет его разделять под действием гравитационных и центробежных сил. Поэтому для этого вещества, которое нужно разделять, часто превращают в газовую форму. Почему именно газ, а не жидкость или твердое вещество? В газообразной форме частицы легче разделяются под действием ускорений и центробежных сил, и проще организовать последовательные каскады центрифуг, которые последовательно повышают концентрацию нужного изотопа. В мягких условиях жидкой или твердой фаз централизованная сепарация становится существенно сложнее. Такое разделение в газообразной фазе использовалось и применяется в современных системах обогащения. После того, как уран превратился в газовую форму и подвергся центрифугированию, можно достичь различной степени обогащения. Например, обогащение может дать материал с несколько процентов урана 235, что достаточно для работы обычных ядерных электростанций. Для применения в некоторых промышленных и военных целях требуется более высокое обогащение. И здесь требования различаются. В гражданских целях, как правило, требуется увеличение доли урана 235 до нескольких процентов, в то время как для оружейных целей нужна намного более высокая концентрация, что связано с более высокими требованиями к чистоте изотопа. Но важно подчеркнуть, любые обсуждения о возможных шагах к созданию оружия – это не просто технический разговор, и такие темы находятся под строгим международным надзором и регулированием. Любые реальные шаги в области обогащения урана требуют разрешений и контроля со стороны международных организаций и соответствующих государств, поскольку речь идет о потенциальном создании оружия массового уничтожения и серьезном влиянии на региональную и глобальную безопасность. Вернемся к более физической стороне процесса. Самые базовые понятия – нейтроны и их роль. Нейтроны – это нейтрально заряженные частицы, которые легко взаимодействуют с ядрами. В теоретическом смысле нейтроны могут попадать в ядро урана и вызывать его распад, высвобождение энергии и, возможно, новые нейтроны. Но не все нейтроны ведут себя одинаково. Взаимодействие нейтронов с урановыми ядрами зависит от того, к какому изотопу относится ядро, и от того, сколько нейтронов имеет этот изотоп. В частности, уран-235 способен поддерживать цепную реакцию, тогда как уран-238 и уран-234 менее подвержены такому поведению. Это различие является ключевым в понимании того, почему именно уран-235 так важен для того, что в обобщенной форме называют ядерной энергией и ядерным оружием. И именно поэтому задача обогащения часто сводится к тому, чтобы увеличить долю урана-235 в общем объеме добытого урана и снизить долю других изотопов. Однако, переходя к практическим аспектам, следует помнить, что обогащение урана до высоких степеней чистоты – это не только технический вызов, но и политическая и правовая проблема. Обогащение до высокой степени чистоты, практически чистый уран-235, требует не только продвинутого оборудования, но и жесткого надзора и строгих правовых рамок, которые обеспечивают, что такие технологии не будут использованы во вред. В международной политике существует ряд соглашений, институтов и правил, призванных предотвратить распространение ядерного оружия.
Одним из основных инструментов является договор о нераспространении ядерного оружия (ДНЯО) и связанные с ним договоренности об инспекциях, надзоре и прозрачности. Международные агентства, такие как МАГАТЭ и ИЭЭ, осуществляют мониторинг программ по обогащению, чтобы убедиться, что гражданские программы не перерастают в военные. Это важная часть глобального баланса интересов, чтобы использование ядерной энергии оставалось безопасным и мирным. Чтобы понять контекст еще глубже, стоит упомянуть реальную геополитическую динамику вокруг обогащения урана. В разных странах существуют свои программы и свои уровни доступа к технологиям, оборудованию и знаниям. В одном из известных примеров речь шла об иранской программе по обогащению урана при дипломатических переговорах, санкциях и переговорах о ядерной сделке. Эти события демонстрируют, насколько политически чувствительным может быть вопрос обогащения урана. Технологический потенциал совпадает с вопросами доверия, проверки и баланса сил. Контекст и атомная энергетика с политической стороны напоминают, что наука и техника не существуют в вакууме. Они вплетены в мировую политику, экономику и международные обязательства. Важно понимать не только физику процессов, но и последствия для безопасности, правопорядка и глобального сотрудничества. С этической стороны особенно важно осознавать, что развитие ядерной техники не сводится только к возможностям в энергетике или военным применениям. Развитие технологий требует ответственности перед обществом и будущими поколениями. Вопрос экологии, безопасности, экономической доступности и социальной справедливости – все это части того, как мы, как человечество, будем использовать эти знания. Достойная цель состоит в том, чтобы наука служила миру и процветанию, а не усугубляла риски и конфликты. Разумная политика, дипломатия и прозрачность – ключевые элементы обеспечения того, чтобы сложные технологии оставались на стороне мира и общего благополучия. Если говорить об инженерном аспекте для расширения контекста, можно добавить, что помимо центрифуг существуют и другие технологии обогащения, например, газовая диффузия, еще один метод, который исторически применялся для обогащения урана. Однако в современном мире аналогичные технологии требуют дорогого оборудования, точного контроля и строгого надзора, и их практическое использование зависит от множества факторов – технических, экономических, политических и правовых. Центрифуги остаются наиболее эффективной и распространенной технологией для обогащения за счет своей компактности и экономической эффективности по сравнению с устаревшими методами. И в финале, зачем все это обсуждать и зачем это знать широкой публике? Потому что тема обогащения урана затрагивает общественные интересы, науку, технику и безопасность. Понимание того, как работают изотопы, почему одни изотопы более полезны для атомной энергии или оружия, и как устроены системы контроля над подобными технологиями, все это помогает людям формировать осознанное мнение и принимать информированные решения об участии в глобальных дискуссиях о мире, безопасности и будущем энергетики. Это не просто сухая наука, это часть того, как человечество балансирует между возможностями и рисками нашей технологической эры. Коротко по сути, уран в природе существует в 3 основных изотопах, каждый из которых имеет свое число нейтронов и свои свойства. Уран-235 способен поддерживать цепную реакцию и поэтому является ключевым элементом в некоторых применениях,
где нужны энергоисточники или оружейные возможности, тогда как другие изотопы не демонстрируют такого поведения в тех же условиях. Обогащение – это процесс повышения доли урана-235 в смеси, и он обычно выполняется с использованием центрифуг, которые позволяют отделить изотопы за счет их немного различной массы. В реальном мире все это тесно связано с вопросами безопасности, политики и международного надзора, чтобы такие технологии не стали угрозой миру. Поэтому помимо технических аспектов важно помнить и о правовых, этических и человеческих измерениях этого вопроса, и о том, как наука и техника должны служить миру и процветанию, а не конфронтации и опасности. До следующего раза продолжайте смотреть вверх и думать о том, как наука и общество могут работать вместе ради безопасного и мирного будущего.